Всем доброе утро. Сегодня 16 ноября. У нас зима. Вчера только было все темное, а сегодня уже все белое. Лучше пускай будет так, чем грязь. А я уже котлетки жарю с утреца. Сделала фарш в панировочных сухарях, обваливаю. Мне они очень понравились, еще надо купить. И вот уже одна партия жарится. Хлеб достают из-под снега, наверное. Или может чувствует, что там сало лежало. Она лежит там. А, лежит. Сало достает, значит. Один хвост вон торчит. Не сало, а это шкурка. Да. Скоро будут и хлеб есть. Ну здесь, сразу. Ниже опустить. Самат ниже опустить. Все, улетела. Вышла прогуляться. Время 8 час вечера. Снегу сегодня сколько намело. Ну, завтра потепление. Наверное, он растает. А он да еще и идет, еще и сыплет, оказывается. Вон на свет. Сыпет. И с ветром. Хорошо. Здесь уже в галошах не пройти. Я галоши одела. Сейчас утону. Подышать вышла свежим воздухом. Насидишься. По магазинам неохота выходить, гулять. И вот сидишь дома. Пока в отпуске. Чё ты спрятался? Я не тебя фотографирую-то, снимаю. Спрятался. Я Дениске в спальню встала. Здесь свет светит. Хорошо, хоть меня видно. Он прячется, стоит. Уроки сел делать.